этот все мы отмечаем вместе. Для нас он основной и главный, как праздник гордость и верность, и честь, отваги, храбрость и доблести и славы. Земной поклон мы отдаем всем ветеранам. Года пройдут, но будем помнить свято победы ваши, ваши слезы, раны, священный подвиг русского солдата. Мы всем, кто под годами не сгибаем, кто каждый миг прожил свой безупречно, с великой благодарностью желаем здоровья вам, вашей славе вечность. 4 года перестрелок, бомбежек, яростных атак, тупая боль сковала тело. Все, сдался вражеский рейхстаг. Героический подвиг советского народа во время Великой Отечественной войны навсегда вписан в историческую летопись нашего государства. Дорогие ветераны, мы горды тем, что у нас есть такая замечательная возможность жить в одно время с вами, с героями той священной войны. Посмотришь непосредственно тот ветеран, который воевал, который прошел этот ад войны, их осталось всего у нас в городе 17 человек. Знаем радость и понимаем радость этого праздника. А слезы-то достались, в общем-то, вам в первую очередь и нам в виде скорбной памяти о том, сколько жизней прервались, многого не сделав еще на земле, но на самом деле сделав самое главное. Они пожертвовали самым главным, что у человека есть, ради жизни. Слезы и радость солдата проносятся на дальнюю даль. Не все возвратились обратно, не всем удалось повзрослеть. Вчерашний мальчишка навеки остался звездою гореть. А рядом девчонка в кудряшках, невеста, успевшая стать. Легла в землю, чтоб ромашкой влюбленным на счастье гадать. Они не дождались победы, их май не пришел никогда. Но солнце не светит, и память их. Ушедших в вечность ради мира и счастья на земле. Почтим их память минутой молчания. Колонн, сомкнув штыки, линейные стояли. И вздрогнула от грохота земля,
И будто враз вздохнула мостовая, и солнышко над башнями Кремля вдруг вспыхнуло, победу озаряя.